Выкрутила колесо ну, нельзя говорить вслух такие слова, но вы сейчас сами все поймете. Твою ж мать! Шпилька сорвана раз, шпилька сорвана два. Я в шоке. Вопрос, как я ездил, блять. Сука, вот это я смельчак. Ладно, будем пробовать уехать отсюда, потому что заехал я далековато от дома. В рот менту ноги. Все, на этом все. Мама дорогая.